Всем привет, меня зовут Максим. Подписывайтесь на мой канал, кто еще не подписан. Сегодня мы смотрим с вами Клаву Коку с ее новым треком «Костер». Этот клип уже не новый, я его просто пропустил. Давайте его посмотрим. Клава Кока плохих клипов не выпускает, я это знаю по себе. Давайте начинать смотреть. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. Сразу хочу сказать, что я заметил, что тут поют два человека. Поэтому вот я сразу посмотрел, кто поет. Хэнси, извиняюсь. Хэнси и Клава Кока. Ну что ж, давайте смотреть. Пока мне клип нравится. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Ой, как болит, ой, ноет как. Я из кожи вон, но все тебе не так. Да по ниточке, помаленечку добиваюсь тебя, как птица семечка. Ты на светофоре, а я просто прохожий. Видимо, люди в поиске себе похожих. Разглядел тебя среди тысячи костров, ну и наломали дров. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Мое нетрезвое сердце вроде бы стало биться, но что-то не хватает, чтобы в тебя влюбиться. Мы ищем счастье где-то, хотя оно так близко. С влюбленным взглядом с тобой рядом допивают виски. Скажи, что чувствуешь, я так хочу тебя сделать счастливым. Ты не пытаешься быть кем-то и говорить красиво, а хочешь помолчим, а хочешь потанцуем. Зачем мы развели костер, который вновь задуем? И тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. Вот пока я хочу сказать, что на этот клип особо так, вот знаете, вот есть клип, который вот просто берут и снимают, как бы много денег за это отдают. Этот клип просто вот приехали в какую-то деревню, сняли клип, возможно, заплатили сколько-то за аренду дома и все. То есть клип, ну вот Клава Кока всегда снимает хорошие клипы, я об этом говорю, и вам тоже делаю подсказки. Поэтому ставим баллы все свои, пожалуйста, в комментариях от 0 до 20. Я ваши баллы все прочитаю, все лайкну. Вот. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Ой-ой-ой-ой-ой. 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 А моя без тебя, ой, как болит. Ой-ой-ой-ой-ой. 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 А моя без тебя, ой, как болит. Классно получилось. Я поставлю 20 из 20, потому что фанаты Клавы Коки меня просто за это захейтят. Потому что если ее клип не так сделать, то, конечно же, все. У нее очень хорошие клипы. Мне она нравится, поэтому лайк заслужила. Вот, давайте почитаем комментарии. Я всегда смотрю комментарии. Красивый клип, спасибо за сегодняшний эфир. То есть у нее была премьера клипа, да? Хороший, ой, господи. Ну я уже сегодня много видео снял, поэтому у меня уже руки не действуют.
Ну, поставим 20 из 20. Во-первых, клип, на клип не заморачивались. Клип, голоса крутые. Песня хорошая. Я даже сказал бы жизненная. Ну вот и все. В принципе, что я могу сказать про эту песню. Пожалуйста, напишите в комментариях, как вы ее оценили. Ну вот и все. Это было все. И всем пока-пока. Увидимся в следующих видеороликах. Я вам заспойлерю одно видео, которое очень скоро будет. Вы его очень сильно ждете. Будет премьера на канале. 2 декабря будет какая-то премьера, которую вы сильно ждете. Не пропустите ее. Всем пока.